Джоли, варварство, они с детьми погнали матерей, и ямы рыть заставили, а сами они стояли кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами, у края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда вовеки. Я слышал, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг, прижались к матерям, цепляясь за подолы, и выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у матери одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складке платья еще не старой женщины одной. Она стояла ужаса полна. Как не лишаться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня! Не надо умирать! Он плачет, и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама! Пусти меня, пусти, чего ты ждешь? Он плачет, и как лист держать не может дрожи, дитя, что ей всего дороже. Не бойся, мальчик мой, сейчас не будет больно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. И он закрыл глаза. И заолела кровь по шее красной лентой, зеваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Земля моя, враги тебе грозят, но выше поднимай великой правды знамя, омой его кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотает жадно, кровь наших матерей.